Мы собираемся побить мировой рекорд по пересечению Атлантики от Ньюфаундленда до Ирландии. Всем быть на палубе. Постоянные физические нагрузки в течение месяца каждый день. Давай, поднажми! Нет записи о том, что Майк Рогелио садился в вашу лодку. Вы ошибаетесь. Все накрылось. Мы полностью отрезаны от мира. Ничего не работает. Теперь это уже вопрос выживания. Я доверял тебе. Заткнись и делай, что тебе говорят. Рэйчел! Держи его! Что ты натворила? Прости меня. Я не хотела. Открытое море. Смерть рядом.